две уточки. С хохолками, не знаю, что за уточка. С уголком. Красота. Так тревожить жалко птичек. Как раз птички сидят в своих гнездах. Ну вот как. И спускаться вниз трудно. И ой, боишься упасть. Ой-ой-ой. Еще и снимать. Вон уточка. Ой, купается. Какая прелесть, а? Какая прелесть. Ой, какая хорошенькая уточка. Купается. Ой. Сейчас вынырнет. Ну, и она. Ну. Ой, как долго этот самый ныряет-то. Не буду ждать. Блин, и сюда дорожка, и вправо, и влево. Не знаешь, куда идти. Везде хочется побывать. Мать сосиски грилит. Я колбасу не люблю. Могу, конечно, съесть сардельку с голдухи. Так, и здесь, и здесь. И здесь, и здесь. Домик для уточек. Ой, домик для уточек.